Это поселок Новоэкономического. Вчера снимал вечером, а сегодня вот солнышко. Погода хорошая, но ветра ноль, ребята. Ноль ветра полностью. Вот как. Как тренировать голубей? Как? Вчера днем дождь со снегом +2. Вот на утро -12. Сейчас где-то около 11 часов. Значит, ветра нету. Сейчас будем чистить. То есть там мне писали, что ты ночью снимаешь, покажи днем. Ну, что я покажу, ребята. Сейчас покажу. Что могу, то покажу. Что могу, то покажу. Да. Рябогорлая голубка. Рябогорлая. Рябогорлая голубочка. Рябогорлый голубь. 1-1. Это то, что я бросал по ветру голуба. По ветру, что я бросал. 1-1. Видно? Вот это не упали с ней. Голубь. Одно перо. Это его голубка. Его голубка. Видно, да? Это голубочка. Голубочка. Это ее голубь. Это четвертая пара. Голубу больше 10 лет, я там уже рассказывал. Вот он, голубь. Был белохвостый, стал одной середки.
Это его голубка. Рябогорлая. Резкая голубка. Вот это его голубка. Вот это 4 пары. Это сивые. Сивые. То это старый, то лет 10 ему. Сивый видно? Это серые. Белоглазые, серые. Сивая голубочка. Я старых показал, не буду тягать их по дну. Ой, это все. Так, решеткой его еще я куда открою. Ну вот, еще он заховался. Давай. Вот это все у нас по темному. Вот это, значит, на снежку сейчас они почистятся. Это по темному, все. Вон пара пошла аж туда на снег. Паруется уже, видят. Ой, там плохо видно на солнышко. Буду чистить. Вчера не чистил, я там показывал вечернюю съемку. Вот, сейчас надо тут все убирать. Почистить, чтобы был порядок. Ну что, пока по темным все. Буду чистить у светлых, покажу светлых. Будьте здоровы, живите богато. Сегодня 21, да? 21 января. Солнышко. Утром было минус 12. Вчера плюс 2. Значит, еще хочу повториться. Объявление 2 марта 2019 года. Выставка голубей. Город Павлоград. 9 марта 2019 года выставка голубей, город Горняк, Донецкая область. Сегодня мне звонил с Горняка организатор выставки и сказал, что 9 марта в них выставка, все решено. Гена. Звонил Гена. Все. В дальнейшем буду повторяться с выставками. У Новоэкономического пока молчим. Пока молчим. Вот, сейчас голуби начнут. Теплая водичка.
снежок. Сейчас будет чиститься голуби. Это хорошо. Все. Пока все. Ничего не покажу, ни бросков, ничего, потому что полностью штиль. Полностью штиль. Если хотите, вот я стою. Я вам покажу штиль полностью. Никакого движения, ничего. Ноль. Штиль. Потом будем здесь покажу светлый. Тоже надо чистить, открывать. Все. Это будет второй фильм. Это первый фильм. Вот. Будьте